Как не ошибиться в строительном магазине? Ламинат. Смотрим позиции от 1500 до 3000 рублей. Только натуральных цветов и обязательно с 4-сторонней фаской. Хорошие бренды Target и Alpine. Керамогранит. Качественная плитка стоит от 2 до 6 тысяч рублей. Выбираем размер 120 на 60 и без ярких рисунков. Хорошие варианты под травертин и нейтральных цветов под камень. Обои. Хорошие варианты стоят от 1800 до 3500 рублей. Лучше выбирать под покраску, но также хорошо смотрятся обои с имитацией ткани или краски в нейтральных цветах. Пишите в комментариях слово «рисунок» и забирайте целую подборку стильных сочетаний для пола и стен со ссылками на все материалы.